Закончена работа над барбекю. Вот такой здесь под навесом получилось. Между опорой навеса проложен простенок. Правда, не до конца. Хозяин так надо было. Так, уложены колосники. Для поддувала ниши. Здесь будут ящики. Они уже были, но хозяин увез еще. Их укоротить надо. За длинные были сделаны. Так. Ну, вот здесь такие вот воды для дров. Плитка остатками уложена. Сейчас еще покажу сзади. Ну вот задняя стенка. И там труба над крышей. Вот издали показываю. В углу навеса. Здесь довольно большой навес. Вот такое барбекю получилось. Всем пока. Всем успехов в вашем труде. Всем здоровья.